Приветствую вас, уважаемые зрители канала печиискамня.рф. Тема нашего короткого видео — это типы костров для кухонных каминов. Мы их называем голландскими, потому что из Голландии они попали и в Новый Свет, и в Санкт-Петербург по воле Петра. Лучше всего, конечно, длинные дрова. И можно даже длиннее, это сантиметров 60, но в данном камине это даже до 90 сантиметров могут быть дрова, установленные шалашом. Вот сюда набивается мелко колотая стружка, либо лучины какие-то, сюда же кладется либо береста, либо картон, и как свечку мы поджигаем сверху, точно так же мы костер поджигаем сверху, и пламя начнет здесь развиваться и спустится вниз по сухим дровам. До пода. Если уже у вас таких длинных дров нету, а имеются дрова печные обычные, хотя владельцу такого камина лучше озадачиться, договориться с поставщиком, чтобы он вам привез уже длинные дрова под ваш камин. Если же у вас длинных дров нет, мы сдвигаем андероны, это каминные собачки специальные. Их назначение для того, чтобы вот между этими ножками тут будет гореть костер, скапливаться угли, и совком можно эти угли забирать и здесь на углях готовить разные блюда. Но сейчас мы андероны сдвинем, потому что у нас задача показать вам комбинированный костер. То есть мы берем дрова не очень длинные, выкладываем их как в русской, вот андероны у нас, в русской печи у нас вместо андеронов кладутся два долевых полежка. Но в данном случае у нас здесь андероны, поэтому между андеронами мы прокладываем дрова, 3 слоя. И на них уже кладем шалашиком дрова потоньше. Сюда между мы будем класть картон, какие-то лучины и так далее. И, соответственно, у нас получится костер комбинированный. Нижнюю часть, тут можно еще положить дров. Зависит от того, как долго вы собираетесь готовить, либо как долго вы хотите сидеть у камина. Можно и так вот в 2 слоя положить, даже в 3, если дрова короткие. Но здесь уже достаточно у нас внизу дров. И поэтому мы вот и короткими дровами уже выложим То есть на основание колодец мы выкладываем короткими дровами шалашиком. Сейчас мы заполним растопку, разожжем и покажем вам, как это будет работать. Благодарю за внимание.